أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غزوہ خیبر کے بہت سے کچھ واقعات بیان ہو رہے ہیں جن میں سے ایک После похода на Хайбар произошло несколько событий, одним из которых стало заключение мирного договора с жителями местности под названием Тайма. Тайма был известным городом на пути из Медины в Сирию, расположенным примерно в 400 километрах от Медины. Когда иудеи Таймы узнали о событиях в Хайбаре, Фадаке и Вади-уль-Кура, то вместо того, чтобы вступать в противостояние с мусульманами, они сами отправили посланцев с предложением о заключении мира. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, принял их предложение и разрешил иудеям Таймы остаться в своей местности вместе со своим имуществом. В это же время упоминается случай, когда утренний намаз фаджр был совершен с опозданием. Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, повествует, что когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, возвращался из похода на Хайбар, он шел всю ночь. Когда его одолела усталость, он остановился для отдыха недалеко от Медины и сказал Билялу: «Сегодня ты отвечаешь за время нашей молитвы. Следи за временем и разбуди нас, когда наступит время намаза». Хазрат Билял, да будет доволен им Аллах, совершил столько дополнительных молитв нафиль, сколько ему было предопределено, чтобы не уснуть, и всю ночь бодрствовал. Однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и его сподвижники заснули. Когда приблизилось время утреннего намаза, фаджр, Билял повернулся в сторону, откуда должен был появиться рассвет, и оперся на свое верховое животное. Но и его одолел сон, хотя он и прислонился к своей верблюдице. Так ни посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ни Билял, ни кто-либо из подвижников не проснулись, пока солнце не начало припекать. Первым проснулся посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он встревожился и воскликнул: «О, Билял!» Билял ответил: «О, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пусть мои отец и мать будут жертвой за тебя. Тот, кто удержал твою душу в этом сне, удержал и мою». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел: «Тронемся в путь». Они немного отъехали, затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, совершил омовение, вуду, проехал еще немного, остановился, снова совершил омовение и повелел Билялу произнести икамат. Затем он совершил с ними утренний намаз. Он не совершил молитву на том месте, где они спали, а отъехал вперед и совершил ее там коллективно. После намаза посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Если кто-либо забудет о молитве, пусть совершит ее, как только вспомнит, ибо Всевышний Аллах сказал: совершай молитву для поминания Меня». Также следует уточнить, что случай с опозданием на утренний намаз фаджр упоминается в описании нескольких военных походов. Некоторые источники связывают его с походом на Табук, другие – с событиями при Худайбие.
Возможно, повествующий допустил ошибку, перепутав его с другим сражением, или же подобное произошло неоднократно. Однако Аллах знает лучшее. Во время возвращения в Медину сподвижники громко произносили такбир, слова «Аллаху Акбар». Хазрат Абу Муса аль-Ашари, да будет доволен им Аллах, повествует: когда люди поднимались по долине на пути в Медину, они стали возвышать свои голоса, произнося «Аллаху Акбар, ля иляха иляллах». Услышав это, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал им: «Осторожнее, понизьте ваши голоса. Поистине вы не взывайте к глухому или отсутствующему. Аллах Всевышний, слышащий и близкий. Сохраняйте умеренность в голосе. Вы взывайте к тому, кто слышит все и находится совсем рядом. Он с вами». Хазрат Абу Муса, да будет доволен им Аллах, продолжил: «Я находился позади верхового животного посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, когда произносил слова «Ля хауля ва ля куввата илля биллях». Нет силы и мощи ни у кого, кроме Аллаха. Услышав меня, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратился ко мне: «О Абдуллах ибн Кайс, настоящее имя Абу Мусы». Я откликнулся: «Я перед тобой, о посланник Аллаха». Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Не указать ли тебе на одно слово из сокровищниц рая?» Я воскликнул: «Конечно, о посланник Аллаха! Пусть мои родители станут жертвой за тебя. Непременно укажи мне». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Это слова «Ля хауля ва ля куввата илля биллях». Нет силы и мощи ни у кого, кроме Аллаха». Затем он пояснил: «Поистине у человека нет силы удержаться от плохого, ни способности совершить благое, кроме как по воле Всевышнего Аллаха. Это великое слово, которое приближает ко Всевышнему Аллаху». Одним словом, поездка в Медину продолжалась. Исламское войско, которое выступило из Медины в месяце Мухаррам в 7 году по хиджре, с Божьей милостью и с полным успехом завершила свой поход и достигла Медины в последние дни месяца Сафар или в начале месяца Рабиуль-Авваль. Относительно продолжительности пребывания посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в Хайбаре существуют разногласия. Хазрат Ибн Аббас, да будет доволен им Аллах, повествует, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, оставался в Хайбаре 6 месяцев. В этот период он иногда совмещал 2 молитвы, сокращая их. Согласно другим повествованиям, он пробыл там 40 дней. Большинство повествований указывает на более короткий срок пребывания. Победа над Хайбаром имела множество значительных последствий для мусульман. Одним из ключевых результатов этой победы стало то, что многие арабские племена, которые ранее активно противостояли исламу и строили планы против мусульман, были устрашены. Некоторые из них предложили заключить мирное соглашение, другие предпочли покориться, видя в этом благо. Таким образом, политический авторитет мусульман значительно укрепился. Еще одним важным итогом победы над Хайбаром стало практически полное уничтожение власти иудеев на Аравийском полуострове. Иудейские общины Медины и Хайбара считались важными экономическими и военными центрами в регионе. Они проявляли особую враждебность к исламу, доходящую до крайней степени ненависти, и практически в каждой крупной агрессии против мусульман враги получали их поддержку.
Третьим существенным последствием стало положительное влияние на экономику мусульман Медины. Хазрат Айша, Хазрат Абдуллах ибн Умар и другие сподвижники, да будет доволен ими Аллах, повествуют: после победы над Хайбаром мы наконец смогли досыта насытиться пищей. До этого мы даже не могли есть досыта. После Хайбара у мусульман появилось такое изобилие еды и напитков, что они вернули своим братьям-ансарам все земельные владения и доли, которые те ранее выделили мухаджирам, когда те переселились из Мекки, находясь в бедности и нужде. В связи с этим существует очень интересное повествование от Хазрата Анаса ибн Малика, да будет доволен им Аллах, который раскрывает все детали этой истории следующим образом. Когда мухаджиры прибыли из Мекки в Медину, они не имели ничего, тогда как ансары Медины владели землями и скотом. Ансары поступили так: они ежегодно отдавали мухаджирам половину урожая со своих земель. Мать Анаса предложила посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, свою плодоносящую финиковую пальму. Однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не оставил ее себе, а передал ее Умме Айман. Когда же после победы над Хайбаром мухаджиры стали возвращать ансарам их имущество, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вернул финиковую пальму матери Анаса. Хазрат Анас, да будет доволен им Аллах, повествует: когда я сообщил Умме Айман, что пальма должна быть возвращена, она категорически отказалась и сказала: «Я ни за что не отдам ее назад. Эта пальма была подарена мне самим посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». Возможно, она не хотела расставаться с подарком посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, из-за своей любви к нему или по другой причине. Так или иначе, она настаивала: «Я не верну ее». Когда она сообщила об этом посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, тот предложил ее Умме Айман и сказал: «О, Умме Айман, отдай эту пальму, а я дам тебе взамен столько-то пальм». Но она продолжала упорствовать и говорила: «Это благословенная пальма. Вы подарили ее мне в начале, и в ней великая благодать. Я не отдам ее». В конце концов, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пообещал ей взамен в 10 раз больше, она согласилась вернуть первоначальный подарок. В исторических источниках упоминается военный поход, известный как Затур-Рика. Этот поход также называют Газва Махариб по названию племени, Газва Бану Салиба, Газва Бану Анмар, поскольку эти племена были основными участниками событий. Другое название — Газва Заатуль-Аджиб, поход удивительных событий, так как во время него произошло множество чудесных явлений. Происхождение названия Затур-Рика: по одной из версий, в этой местности росло дерево или находилась гора под названием Затур-Рика, лоскутная, что и дало название этому военному походу. Еще одно объяснение происхождения названия приводит Хазрат Абу Муса аль-Ашари, да будет доволен им Аллах. У сподвижников было крайне мало верховых животных. Нас было 6, и нам приходилось по очереди садиться на одного верблюда. Из-за каменистой местности и скалистой почвы ноги сподвижников были изранены. Они обматывали ступни обрывками старой ткани, лоскутами, чтобы продолжать путь. У самого Хазрата Абу Мусы, да будет доволен им Аллах, не только были изувечены ноги, но даже ногти были содраны до мяса. Поскольку куски ткани по-арабски называют рика, этот поход и получил название Затур-Рика, лоскутная битва. Одним словом, это разные названия. Существуют различные версии происхождения названия Затур-Рика, лоскутная битва. На территории, где произошло сражение, земля имела разноцветные слои, пеструю окраску. Некоторые источники указывают, что в битве участвовали кони разных мастей. Отдельные историки сообщают о том, что знамена были сшиты из разноцветных лоскутов или украшены полосами. Часть ученых считает, что название отражает совокупность этих особенностей. Это сражение также известно как Газва Салят аль-Хауф, битва с молитвой страха, поскольку во время этого похода впервые был совершен Салятуль Хауф.
особый вид молитвы в условиях боевой опасности. В отношении даты этого похода существуют разногласия. Согласно историческим хроникам и жизнеописаниям Сира, поход за Тур-Рика произошел в 4 или в 5 году по хиджре. Ибн Хишам, передавая со слов Ибн Исхака, относит поход за Тур-Рика к 4 году хиджры, через 3 месяца после похода против Бану Назир. По мнению Ибн Саада, это событие произошло в 5 году по хиджре. Однако имам Аль-Бухари, опираясь на достоверное свидетельство, указывает, что этот поход состоялся в 7 году по хиджре после завоевания Хайбара. Доказательством этому служит то, что Абу Муса Аш-Шари участвовал в этом походе. Поскольку Абу Муса Аль-Ашари принял ислам уже после похода на Хайбар, его участие в походе за Тур-Рика было возможно только в 7 году по хиджре. Следовательно, эта дата выглядит наиболее достоверной. Хазрат Сахибзада Мирза Башир Ахмад Сахиб в конце своей книги «Сират Хатаман Набиин. Жизнеописание печати пророков» в перечне тем для последующих частей также относит поход за Тур-Рика к 7 году по хиджре после похода на Хайбар. Одной из причин этого похода было то, что в районе Нечда некоторые люди периодически совершали грабежи и разбойные нападения, причиняя беспокойство путникам. Эти люди не задерживались на одном месте, поэтому справиться с ними было крайне сложно. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, решил предпринять эффективные меры против них. Другой причиной этого похода, как сообщается, стало следующее. Один человек привез в Медину товары для торговли. Когда жители Медины купили у него товары, он сказал им: «Племена Бану Анмар и Бану Салиба уже собрали против вас войско, и вы все еще остаетесь в неведении». Когда весть об этом дошла до посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он назначил своего наместника в Медине и начал готовиться к походу. Ибн Исхак утверждает, что временным правителем был назначен Хазрат Абу Зар Гифари, тогда как Ибн Саад и Ибн Хишам говорят, что наместником был назначен Хазрат Усман ибн Аффан. В любом случае, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправился в этот поход. В связи с этим военным походом передается следующее. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выступил из Медины с 400 воинами, хотя, согласно некоторым повествованиям, их число достигло 700 или 800 человек. Они достигли долины Шакра, расположенной на расстоянии 2 дней пути от Медины. Там они провели 1 день, отправив в разные стороны разведывательные отряды. К ночи все группы вернулись и сообщили, что не обнаружили никого и даже стерли следы ног, чтобы скрыть свое присутствие. После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, двинулся дальше вместе с ними, пока не достиг Нахля, местности, расположенной примерно в 62 милях, около 100 километрах от Медины. Когда отряды достигли стоянок этих племен, они не обнаружили там никого, кроме женщин, которые были взяты в плен. Однако некоторые историки не упоминают о пленении женщин, утверждая, что никаких захватов не было. Местные бедуины успели бежать на горные вершины, откуда наблюдали за происходящим. Мужчины скрылись, а женщины остались. Таким образом, мнения расходятся. Одни источники говорят о пленении, другие отрицают это. Наиболее вероятной представляется версия, что женщин все же брали в плен. Хазрат Джабир, да будет доволен им Аллах, повествует, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправился из Нахля в Тур-Рика, где столкнулся с войском племени Гатфан. Однако прямого сражения не произошло. Обе стороны оставались на позициях, опасаясь внезапного нападения друг на друга. В этот напряженный момент, когда угроза атаки сохранялась, наступило время молитвы. Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, совершил салят аль-хауф, молитву в условиях опасности. В этой молитве одна группа мусульман совершала первый ракат с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, затем отходила для охраны, а другая группа присоединялась для завершения молитвы. Такой порядок позволил сохранить боевую готовность, не прерывая поклонения. Об этом также упоминается в Священном Коране, сура Ниса, где разъясняется, как совершать молитву в условиях опасности,
чтобы оставаться готовыми к возможному нападению врага. Бейхаки передает от Хазрата Джабира, да будет доволен им Аллах, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, начал совершать полудневную зухр-молитву. В это время многобожники задумали атаковать мусульман и говорили между собой: «Оставьте их сейчас, ведь у них есть еще одна молитва Аср, которая дороже им, чем собственные сыновья». Затем Джибриль, мир ему, явился к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и предупредил его о планах врага. Многобожники решили не нападать во время молитвы Зухр, сказав: «Мы атакуем их во время следующей молитвы». Согласно этому повествованию, упомянутому в Субаль-аль-Худа, когда наступило время полуденной молитвы Аср, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, совершил салят аль-хауф, молитву в условиях опасности. Ибн Саад повествует, что это была первая молитва во время опасности, которую возглавил посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Комментатор к Сахих аль-Бухари имам Батрудин аль-Айни пишет, что среди ученых есть разногласия относительно того, в каком году впервые был ниспослан приказ о молитве во время опасности, салят аль-хауф. Большинство ученых считают, что впервые эта молитва была совершена во время похода за Турика. Однако относительно года ниспослания этого предписания среди ученых есть разногласия. Некоторые назвали 4-й год хиджры, некоторые 5-й, другие 6-й или 7-й. Согласно одному из мнений, молитва во время опасности впервые была совершена перед сражением Бадруль-Маут, которое произошло в месяце Шаваль в 4-м году по хиджре. Здесь также упоминается случай, когда один человек напал на сподвижников. Однажды ночью посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, остановился на отдых в одном месте. В это время дул сильный ветер. Он спросил у сподвижников: «Кто сегодня будет охранять нас?» Тогда Хазрат Аббад ибн Бишр и Хазрат Амар ибн Ясир встали и сказали: «Мы будем охранять тебя». После этого они оба расположились на возвышенности ущелья. Хазрат Аббад ибн Бишр сказал Хазрату Амару ибн Ясиру: «Я буду нести дозор в начале ночи, а ты поспи. А в последнюю часть ночи ты сменишь меня, чтобы я смог отдохнуть». Тогда Хазрат Амар лег спать, а Хазрат Аббад встал на молитву. Пока он молился, один из врагов заметил его. Он увидел тень Хазрата Аббада, который сделал движение, совершая молитву. Враг подумал: это должно быть один из мусульман, стоящий на страже. Видимо, так он рассудил. Затем он выпустил стрелу, решив: это наш враг. Стрела попала в тело Хазрата Аббада, но он продолжал молиться, не прерывая молитву. Он вытащил стрелу, отбросил ее и продолжил молитву, не прервав ее. Он продолжил молитву. Враг выпустил вторую стрелу, которая также поразила его. Аббад ибн Бишр вытащил и ее, продолжив молитву. Когда же была выпущена третья стрела, он потерял много крови. Только совершив молитву, он разбудил Амара ибн Ясира. Увидев второго человека, напавший сбежал. Амар ибн Ясир, обнаружив раненого товарища, спросил: «Почему ты не разбудил меня сразу?» Аббад ответил: «Я читал суру Аль-Кахф в молитве и не хотел прерывать ее чтение». Какая удивительная связь со Всевышним Аллахом, искренность, преданность и страсть к поклонению были у этих людей. Ведь он также не обратил внимания на свои раны. В некоторых повествованиях также упоминается о том, что стрела попала в Амара ибн Ясира. Через 15 дней после этого похода посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вернулся в Медину, предварительно отправив Джааля ибн Сараку сообщить жителям города благую весть о благополучном возвращении мусульман. Передаются слов Джабира, да будет доволен им Аллах, что когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, остановился в местности Саран, расположенной в 3 милях от Медины, и приказал зарезать верблюда. Он провел там весь день, и мусульмане были вместе с ним.
Когда наступило время вечернего намаза, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вошел в Медину, и мы вошли вместе с ним. इस ग़ज़वा में बाज़ मोइज़ात भी ज़ाहिर हुए, जैसे पहले ज़िक्र हुआ है कि Во время этого похода произошло несколько чудес, как упоминалось ранее, из-за чего этот поход также стал известен как поход чудес. Среди них известный случай, когда враг занес меч над головой посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Хазрат Джабир ибн Абдуллах, да будет доволен им Аллах, повествует о том, что он участвовал в одном из военных походов вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в направлении Неджда. В полуденный зной люди остановились в долине, густо поросшей колючими кустарниками. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сделал привал, когда солнце было в зените, и сподвижники стали располагаться на отдых в тени деревьев. Сам посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, расположился под акацией, повесив свой меч на ветку. Хазрат Джабир повествует: «Мы немного поспали, а затем увидели, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, зовет нас. Когда мы подошли, то увидели, что рядом с ним сидит бедуин. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Он схватил мой меч, когда я спал. Я проснулся и увидел, что он занес его надо мной. Он спросил: «Кто защитит тебя от меня?» На что я ответил: «Аллах». Тогда он вложил меч обратно в ножны, и вот теперь он находится здесь». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не стал наказывать этого нападавшего. В преданиях его имя упоминается как Гурас ибн Харис, хотя некоторые передают его имя как Гурак, а другие как Гувайрис. Об этом человеке также говорится, что он принял ислам, а также то, что он не принял его. Однако он дал посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обещание, что больше никогда не выступит против него. В повествованиях также встречается другой случай, связанный с тем, кто занес меч над посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, где упоминается нападение на посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, человека по имени Досур. Некоторые ученые считают эти два события одним и тем же, тогда как другие полагают, что они произошли в разное время. Нападение Досура произошло в 3-м году по хиджре, во время возвращения посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, из похода на Зи-Амр или похода против племени Бану Гатфан. Это событие развивалось следующим образом. Когда язычники увидели посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, лежащим в одиночестве, они пришли к своему вождю Досуру, который был самым храбрым среди них. Они сказали ему: «Сейчас Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, совершенно один, теперь твоя очередь покончить с ним». Согласно одному из повествований, сам Досур, увидев посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в таком положении, воскликнул: «Если я сейчас не убью Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, то пусть Аллах погубит меня». С этими словами он выхватил меч и подошел к голове посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и внезапно обратился к нему: «Кто сегодня или кто сейчас спасет тебя от меня?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спокойно ответил: «Аллах спасет меня от тебя». В тот же миг Досур упал на землю, а меч выскользнул из его рук. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, быстро поднял его и спросил: «А теперь кто спасет тебя от меня?» Досур ответил: «Нет, никто. Меня уже никто не спасет». И произнес свидетельство веры: «Я свидетельствую, что нет никого достойного поклонения, кроме Аллаха, и что Мухаммад – посланник Аллаха». Затем он поклялся: «Клянусь Аллахом, я больше никогда не соберу против тебя людей». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вернул ему меч согласно одному из преданий. Досур, обратившись к нему, сказал: «Клянусь Аллахом, вы великодушнее меня». На что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Я более достоин проявлять великодушие, чем ты». Досур вернулся к своему народу, но он был уже другим человеком. Он начал призывать их к исламу, рассказывая о случившемся следующее: «Я увидел высокого человека, ангела, который толкнул меня, и я упал на спину. Тогда я понял, что это не человек, а ангел, и сразу же признал, что нет никого достойного поклонения, кроме Аллаха, и что Мухаммад – посланник Аллаха. Клянусь Аллахом, я никогда не выступлю против него». С этого момента он стал призывать свой народ к исламу.
В некоторых источниках это событие описывается именно так. Также упоминается о случае с птицей. Передаются слов Джабира, да будет доволен им Аллах. Мы находились рядом с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, когда один из подвижников принес птенца. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, наблюдал за этим. Вдруг один из родителей птицы, мать или отец, или оба, подлетел и бросился к ногам того сподвижника, который держал птенца. Большая птица, мать или отец, упали прямо перед ним, пока он держал птенца. Люди удивлялись и говорили: «Смотрите, птица сама прилетела и села». Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Вы удивляетесь, почему эта птица готова пожертвовать собой ради своего птенца? Вы взяли ее птенца, и она пожертвовала собой, чтобы спасти его. Клянусь Аллахом, ваш владыка милосерднее к вам, чем эта птица к своему птенцу. Если она проявила такую жалость к своему ребенку, то Аллах проявляет к вам еще больше милосердия». Также упоминается о чуде исцеления одержимого мальчика. Сообщается, что Джабир, да будет доволен им Аллах, повествует: «Мы отправились с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в поход на Затуррика. По пути к нам подошла деревенская женщина с сыном и сказала: «О посланник Аллаха, это мой сын, и над ним овладел шайтан, то есть его поражали приступы безумия. Он впадал в состояние, одержимое бесами». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, открыл рот мальчика, вложил в него свою слюну и трижды произнес: «Уходи, враг Аллаха! Я посланник Аллаха!» Затем он сказал: «Забирайте его! Отныне эта болезнь больше не вернется к нему». Также упоминается событие о благословении 3 яиц. Хазрат Джабир, да будет доволен им Аллах, повествует: во время похода на Затуррика Урва ибн Зейд аль-Хариси принес 3 страусиных яйца, которые нашел в гнезде. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О Джабир, возьми и приготовь их». Я приготовил яйца и принес их в миске. Затем я искал хлеб, но не нашел. Несмотря на отсутствие хлеба, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сподвижники начали есть эти яйца. Они ели до полного насыщения, но удивительным образом яйца в миске оставались в том же количестве, как и в начале. Затем многие другие сподвижники также ели из этой миски, после чего мы продолжили наш путь. Также упоминается о чуде с верблюдом, пожаловавшимся на своего хозяина. Хазрат Джабир, да будет доволен им Аллах, повествует: когда мы возвращались из похода на Затуррика и достигли местности Хара, к нам внезапно стремительно подбежал верблюд и начал громко реветь. Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Знаете ли вы, о чем говорит этот верблюд? Он жалуется мне на своего хозяина. Много лет его хозяин использовал его для работы, а теперь собирается зарезать. О Джабир, найди его владельца и приведи ко мне». Я, то есть Джабир, сказал: «О посланник Аллаха, я не знаю, кто его хозяин». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Сам верблюд приведет тебя к нему. Отпусти его, он сам приведет тебя к своему хозяину». И действительно, верблюд повел нас прямо к своему хозяину. Он привел его к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, который поговорил с ним об этом верблюде. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Продай мне этого верблюда». Хозяин продал его посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, который затем отпустил этого верблюда свободно пастись. Также упоминается о потере верблюда Хазрата Джабира. Хазрат Джабир, да будет доволен им Аллах, повествует: «В темную ночь мой верблюд потерялся. Когда я проходил мимо посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он спросил: что случилось?» Я ответил: «О посланник Аллаха, мой верблюд пропал». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Твой верблюд находится в таком-то месте, иди и забери его». Я отправился туда, но не нашел верблюда. Вернувшись, я рассказал ему об этом.
Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, снова направил меня в то же место. Я пошел туда снова, но опять не обнаружил верблюда и вернулся. Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ласково сказал: «Пойдем со мной». Он шел со мной, пока мы не пришли к тому месту, где находился верблюд, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, помог мне забрать его. Упоминается также случай о медленном верблюде. Относительно этого похода передается от Джабира ибн Абдуллаха, да будет доволен им Аллах, следующее. «Я был с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, но мой верблюд устал и стал медленно идти. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подошел ко мне и спросил: «О, Джабир!» «Да, о посланник Аллаха», — ответил я. «Что случилось?» «Мой верблюд устал и идет медленно, и я отстал», — сказал я. Тогда он слез со своего верхового животного и спросил: «Есть ли у тебя вода?» «Да», — ответил я и принес чашу с водой. Он подул воду, затем побрызгал ею на голову и спину верблюдицы, а также на ее брюхо. Затем он сказал: «Дай мне посох». Я подал ему свой посох, или, как он сказал, срезал палку с дерева и дал ему. Как бы то ни было, он несколько раз ударил верблюда, затем начал подгонять его своей палкой и сказал: «Садись». Я сел на верблюда и увидел, что он стал таким резвым, что мне пришлось сдерживать его, чтобы он не обогнал посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Джабир повествует: «Я поехал рядом с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и он заговорил со мной. «Ты женился?» «Да», — ответил я. «На девушке или на вдове?» «На вдове». «Почему не на молодой девушке? Ты ведь молодой? Вы могли бы играть друг с другом». Я сказал: «У меня есть сестры». Отец Джабира погиб в битве при Ухуде, оставив 7 дочерей его сестер. Я подумал, что мне следует жениться на женщине, которая сможет заботиться о них, причесывать их и воспитывать. Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Скоро ты приедешь домой. Когда приедешь, поступай мудро и осторожно». Он дал ему этот совет. Потом он спросил: «Ты продашь этого верблюда?» «Да», — ответил я. И посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, купил его у меня за 1 унцию серебра. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл в Медину раньше меня, а я приехал на следующее утро. Когда мы пришли в мечеть, я увидел его у входа. Он сказал: «Ты приехал?» «Да», — ответил я. «Оставь верблюда и зайди в мечеть, соверши 2 раката намаза». Я вошел и помолился. Затем он сказал Билялу: «Отвесь ему 1 унцию серебра, цену верблюда, о которой договорились в пути». Билял отвесил мне серебро и даже дал немного больше. Когда я уже уходил, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Приведите ко мне Джабира». Я подумал про себя: теперь посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, заберет у меня верблюда обратно. И мне не хотелось ничего больше, чем этого возврата. Но он сказал: «Забери своего верблюда и оставь себе деньги». То есть, вопреки ожиданиям Джабира, который думал, что ему придется вернуть верблюда, а деньги, возможно, не вернут, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Оставь деньги и верблюда». Он даже не забрал обратно уплаченную сумму. Также упоминается событие о чуде при умножении малого количества воды. Хазрат Джабир, да будет доволен им Аллах, повествует: во время этого похода однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О Джабир, объяви людям, чтобы они совершили омовение». Я громко провозгласил: «Совершите омовение! Омовение!» Затем я обратился к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха: «О посланник Аллаха, в нашем караване не осталось ни капли воды». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Пойди к такому-то ансару и проверь, есть ли у него что-нибудь в бурдюке».
Я отправился к нему и осмотрел его бурдюки, и в одном из них обнаружил лишь каплю воды, которая была настолько мала, что если бы я попытался ее вылить, то сухая кожа впитала бы ее. Едва ли можно было извлечь эту каплю. Я вернулся к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сказал: «О посланник Аллаха, в этом бурдюке я нашел лишь одну каплю воды. Если я вылью ее, то сухая кожа поглотит ее». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Принеси ко мне». Я принес бурдюк, и он взял его в руки. Он что-то произнес, вероятно, молитву, но я не разобрал слов. Затем он стал сжимать бурдюк в руках и вернул его мне, сказав: «О, Джабир, принеси большой сосуд». Я принес большой сосуд и поставил перед ним. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поднял руки над сосудом, широко расставил пальцы и опустил их на дно. Сначала он полностью раскрыл ладони, затем опустил их до самого низа сосуда. Потом он сказал: «О, Джабир, выливай воду на мою руку, произнеси бисмиллях». Я вылил воду на его руку, произнеся бисмиллях, и вдруг увидел, как вода начала бить ключом между его пальцами, пока сосуд не наполнился до краев. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О, Джабир, позови всех, кто нуждается в воде». Люди пришли и пили, пока не утолили жажду. Я спросил: остался ли кто-то, кому еще нужна вода? Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вынул руку из сосуда, а он все еще оставался полным. О таких чудесах посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, написал следующее. На этой ступени духовного единения, лика, иногда от человека исходят такие деяния, которые превосходят обычные человеческие возможности и носят на себе отпечаток божественной силы. Например, наш господин и повелитель, господин всех посланников, печать пророков, мир ему и благословение Аллаха, во время битвы при Бадре бросил горсть песка в сторону неверных. Он бросил ее не посредством молитвы, а посредством своей духовной силы. Однако эта горсть проявила божественную силу, и ее сверхъестественное воздействие на вражеское войско было таковым, что не осталось ни одного воина, в чьи глаза не попали бы песчинки. Они все словно ослепели и впали в такое смятение и замешательство, что бросились бежать, как обезумевшие. Об этом чуде Всевышний Аллах упоминает в аяте. Когда ты бросил горсть песка, то не ты бросил, а Аллах бросил. То есть в действительности действовала божественная сила, а не человеческая. И другое подобное чудо посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, раскол Луны, также явилось по божественной силе, без какого-либо сопровождения молитвой, ибо оно произошло лишь по движению пальца, исполненного божественной мощи. И много других подобных чудес было явлено им исключительно благодаря его духовной силы, без каких-либо молитв. Нередко он погружал свои пальцы в небольшое количество воды, которое было лишь на чашу, и ее становилось так много, что все войско, верблюды и лошади утоляли жажду, а вода оставалась в прежнем количестве. Порой, возложив руку на несколько лепешек, он насыщал тысячи голодных, и их желудки наполнялись. Иногда, благословив немного молока своими устами, он наполнял им животы целой общины, а иногда, поместив свою благословенную слюну своей благословенной ротовой полости в соленый колодец, он делал его воду сладкой. Бывало, он возлагал руку на тяжело раненых, и они исцелялись. Или же, прикоснувшись к глазам, выпавшим из-за ранения в бою, он возвращал их на место силой благословения своей благословенной руки. Множество других деяний он совершал благодаря своей духовной силе, в которой была сокрыта божественная сила. О Аллах, благослови Мухаммада и народ Мухаммада, и ниспошли им благодать и благословение.
Поистине Ты достохвальный, славный. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر